Бисмиллахи рахмани рахим. Хвала Аллаху, Господу миров, Его мы восхваляем, просим о помощи и прощении. Мир и благословения нашему любимому пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассаляму, его семье, его сподвижникам и всем тем, кто последовали за ним по правильному пути вплоть до судного дня. Аминь. А затем, дорогие братья и сестры, хотел поговорить сегодня о таком интересном моменте. Мы все прекрасно знаем, что с самого начала сотворения человека всегда шла борьба между добром и злом. Борьба между добром и злом, между истиной и ложью. И она продолжается, будет продолжаться до судного дня. И когда человек говорит истину, всегда находятся люди, которые противостоят этой истине, которые ненавидят эту истину, которые начинают строить козни против этой истины. Мы знаем, если историю человечества посмотреть, какой бы пророк или посланник ни приходил, всегда находились люди, которые выходили против них, изгоняли, убивали, издевались над ними, что только не происходило. То же самое и сегодня происходит, например, когда человек начинает призывать к истине, всегда находятся люди, которым ненавистна эта истина, которым ненавистна эта правда, которые хотят жить, обманывая людей, чиня несправедливость. И человек, который занимается призывом к одобряемому, порицанием порицаемого, встречает в жизни разные козни. И порой бывает так, что у человека устает бороться, если он не черпает подпитку из слов Аллаха Субхану ва Тааля, из книги Аллаха, из сунны, из сиры пророка саллаллаху, тогда в таком случае человека опускаются руки, потому что он в этом деле много противостояния переживает, и потихоньку у него начинают опускаться руки. Но Аллах Субхану ва Тааля, Творец небес и земли, Творец всего сущего, в своей священной книге говорит: если вас постигает добро, их овладевает ненависть, говорит. Если с вами случается несчастье, они радуются и ликуют, говорит. Но если вы будете терпеливы и богобоязненны, то их козни никогда не навредят вам, говорит. Аллаху Акбар. И Аллах Субхану ва Тааля говорит, достаточно того, что Аллах объемлет каждое дело, которое они совершают, говорит. Субханаллах. Представляете, Аллах Субхану ва Тааля говорит, ничего такого нету, действуйте, призывайте, пусть ваши руки не опускаются. И Аллах Субхану ва Тааля говорит, если вы будете терпеливы и богобоязненны, то их козни никак не навредят вам. В другом месте Аллах Тааля говорит, мы их козни обернем против их самих же, говорит. И очень хорошие слова, радостные слова для нас сказал пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям: с терпением приходит победа, говорит. С терпением приходит победа. Поэтому, дорогие мои братья и сестры, проявляйте терпение и стойкость в религии. Пусть Аллах Субхану ва Тааля наградит нас красивым терпением. Потому что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, из наилучшего того, что чем бы ни наделил Аллах Субхану ва Тааля человека, это терпение, говорит. Пусть Аллах Субхану ва Тааля одарит нас прекрасным терпением. Пусть Аллах Субхану ва Тааля сделает нас из числа терпеливых своих рабов. Пусть Аллах Субхану ва Тааля сделает нас полезными для его религии и для всего общества.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.